Воздухогрейная отопительная печь турбо завода Ля Нордика. Изготовлена из высококачественного чугуна, сборка Турция. Работает на дровах, на угле, на брикетах, горение до 5 часов. Имеет эмалированный корпус из чугуна в коричневом цвете, очень симпатичная и красивая. Оснащена чугунной плитой вверху, сверху также закрыта специальной крышкой, чтобы закрыть ее в случае неиспользования. Внутри объемная огромная топка. Также обратите внимание, она усилена термоцеглой, которая сохраняет тепло и увеличивает длительность горения. Очень удобно чистить благодаря съемным элементам. Топливо загружается с фронтальной дверки, и здесь же находится зольник для чистки непосредственно зоны горения. Данный агрегат имеет габариты: высота 74 см, ширина 33 и глубина 42. Вес изделия 40 кг. 6 кВт мощность, рассчитана до 70 квадратных.